Весь зимний сезон Кэролин жаловалась семье своей на храп громкий, который шел из подвала. Однако, никто, кроме нее, не слышал эти звуки, и женщина начала сомневаться в своей восприимчивости. Когда весна наступила, из подвала вышло медленно и потягиваясь 5 медведей. Кэролин поделилась своими историями не только со своей семьей, но и с соседями. Но никто из них не слышал подобных звуков, и многие полагали, что женщина просто воображает. Однако, в первую неделю весны звук стал громче, превратившись в рев. Женщина и ее семья быстро выбежали на улицу, и их прибытие было как раз вовремя. Дверь подвала распахнулась, и они увидели морду медведицы крупной. Люди попытались сами отпугнуть ее, так как на тот момент они еще не знали, что внутри подвала прячутся еще 4 медведя. Я немедленно в Лигу медведей позвонила, они помогают изгнать животных из дворов и лужаек. Приехали специалисты, и мы тогда о берлоге узнали, рассказала Кэролин журналистам. Оказалось, что медведица привела 3 медвежат в прошлом году и усыновила еще одного. Вероятно, она искала подходящее место для зимовки, и открытый подвал ей показался идеальным. Поверьте, это было незабываемое зрелище. 5 медведей из подвала выбрались и спокойно устроились на солнце, будто обсуждая свои дальнейшие планы, продолжала рассказывать женщина. В итоге косолапые ушли сами. Их зимняя спячка закончилась, и они вернулись к своим обычным делам. В Калифорнии много медведей, и местные жители к их присутствию уже привыкли. Здесь знают, как вести себя в встрече с этими животными и соблюдают необходимые меры предосторожности. Спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, а мы и дальше будем радовать вас невероятными историями про животных.